Итак, Том ждет. Долго держит паузу. Допивает виски. Стреляет скрипучим кашлем в чужих и близких. И гильзу улыбки в зрительный зал роняя, ставит пустой стакан на капот рояля. Благодарит пришедших за ожидание, нехотя вставляет ключ зажигания, поправляет в зеркале отражение, и рояль начинает свое движение. Том, разумеется, пьян, он ведет не в ритм, его лицу удобнее быть небритым. Голосу пальцем, душе его так дрожится, что мокрый асфальт едва под рояль ложится. Так он выходит из дома, из-за нас, из себя, из моды, из времени, тела, своей лошадиной морды. Рояль на полном ходу, яркий свет, стена, кульминация, кода, молчание, тишина. Закрывай глаза и...